Сегодня мы играем в метель. Страшно. Давай нажимаем. Раз, вот. Так, ребята, вот отмычка сейчас только. Надо его... Так, пока он не слышит, этот маньяк, мне нужно взять вот такой вот молоток. Так, берем. Все, мы забрали молоток. Это все мы отделяем. Так, я не пошумел. Так, все, берем вот такую вот бомбочку. Вот мы ставим туда его. И ждем, будет бабах. Вот такой вот будет. Сейчас будет такой вот бабах. Ой, офигеть. Кто там шумит? Тихо, тихо, он идет. Все идет. Блин. Насыпна. Маловолога. Серая. Тихо, тихо. Сира, да? Да. Потом 0,8, 1,5. Так, зато он забыл что-то. Супись. Так, я там что-то забыл. Все, ничего. Так, погодите-ка. Что-то здесь не так. Ну, все на месте. Потом идет песок, темно-коричневый, грибные маловологие. Так, все. Открываем. Там должен быть вот такой. Там должен быть бензин такой. Бензин. 6-я, 13-я. 3-я и 13-я. 6-я, 3-я, 13-я. Так. Где там этот? Завтра приду, встану в 5 утра. Приеду сюда, Бензин. Так, бензин. У нас надо бензин. Так, где там этот бензин? Раз. Я ищу бензин до этого. И 3-я? И 3-я, да. Так, где бензин? Все, вот бензин. Так, все. Берем. Открываем. Так, заливаем. Все, пока заливается, мы должны попасть в такую... Нам надо попасть в туалет. Ребят, вот как я попал в туалет. Ого, там маньяк. Так, там маньяк. Он не замечает нас. Ключ. У меня есть На этом коробке ничего. Давайте вот это. Блин, да. Все это забираем в карман и идем. Ребята, как я побрался в туалет? Все, закончилось. Теперь у меня был эта штука, которую
этого. Пробуй. Надо это. 0 тоже, 1,7 1,7 пробуй, пробуй. 3,0 пробуй, да. И 6 тоже. Тоже пробуй, да. Все, я положил туда. Так, у меня есть вот такая вот. Так, это все на это все. Я все это сделаю. И осталось у нас ключ от машины. Сначала это надо зайти в эту. Надо еще найти что-то, чтобы нам понадобится. Но надо электричество подключиться, чтобы был такой вот звук. Сейчас. Вот у меня, вот электричество. Этот мы ложим на место. Вот так вот мы делаем. Что за шум? Ах ты ж подлез! Ага! Хочешь бежать? Все, мы уже уехали от этого маньяка. Вернусь за тобой, когда ты будешь там. Ха-ха-ха. Ну и всем пока. Сегодня мы сделаем еще одну сегодня. И всем пока-пока. Сегодня это был Windows